Здравствуйте, уважаемые подписчики, садоводы, любители растений. Находимся мы рядом с потрясающим растением. Это рододендрон листопадный, либо еще называют азалия. Но правильно называть все-таки их рододендронами. Рядом со мной, сзади меня, расположен потрясающий куст рододендрона под названием кастрианум. Данному кусту уже больше 30 лет. Цветение у него начинается с конца мая и длится порядка 2-3 недель. Размер цветка где-то порядка 3-4 сантиметра. При этом в одной цветочной почке распускается примерно где-то 15, даже больше, даже до 20 цветков может распуститься. Запах просто потрясающий, можно утонуть в этом запахе. Зимует прекрасно, без всякого укрытия. Но такой величины куст укрыть просто невозможно. По размеру, вот покажи, пожалуйста, по размеру, насколько куст относительно меня даже. Вот нет, туда подальше отойди. Вот относительно меня, какой куст. То есть высота у него где-то, наверное, 1,4 м. Вот. А диаметр куста, я так думаю, тоже метра, наверное, 4, не меньше. Вот. И красоту цветков, я думаю, стоит, наверное, подойти поближе и заснять на видео. Как все-таки это выглядит. Вот. Подходи поближе. Не стесняйся, наш оператор. Вот. И можете обратить внимание, посмотрите, какие потрясающие краски конца весны, начала лета распускается на участке. При том, что растение абсолютно не требовательно к уходу. То есть достаточно посадить в кислую среду и раз в сезон подкармливать специальными удобрениями. Вот. И вот будет вас радовать вот таким потрясающим цветением такое замечательное растение, как рододендрон кастрианум. До новых встреч. С вами был Андрей Малышев.